Срезать все лишнее, изношенное и дырявое. Вместо тканого полотна – дорожное. Пока его только снимают, но в ближайшие дни здесь, на Смурякова, должны приступить к укладке нового асфальта. Работы по субподряду выполняет компания Arm Group. Она выиграла конкурс у фирмы «Центр Дорстрой», которая, в свою очередь, стала победителем электронных торгов, объявленных администрацией города. Приступили 5 числа. Уже сделан тротуар, подготовлен тротуар под асфальт на Трудовой, фрезерована Трудовая, выровнена первый слой Малашка улица. И сейчас в данный момент фрезеруется улица Смурякова. Ночью, если погода хорошая будет, будем катать асфальт Трудовая. Завтра днем улица Малашка. В ночь на среду рабочие Arm Group укладывают асфальт на Трудовой, днем на улице Малашка. Впереди ремонт Смурякова. Смурякова после того, как выставим бордюр. Значит, Смурякова будет с обоих сторон борткамень дорожный. Ну, как ребята выставят, я думаю, дней через 3-4 уже начнем Смурякова тоже катать. Расстилать новое полотно на Смурякова начнут после того, как здесь установят бордюрный камень. Работы, согласно контракту, должны быть завершены на Смурякова 26 июня, на Трудовой 10 числа, на Малашка 12. Улица Малашка, там идет выравнивающий слой, первый слой, и сверху 5 сантиметров асфальта. А Смурякова будет местами выравнивающий слой, и потом уже основной слой, там 5 сантиметров. Асфальт будет класть марки B2, толщина будет 5 сантиметров плюсом. Минусом будем стараться, чтобы не было, потому что у нас как бы лаборатория, борткамень дорожный, по Трудовой там дорожный борткамень, плюс садовый, а Смурякова только дорожный. Малашка без борткамня, только обочина и все. Всего Arm Group должна обновить более 6000 квадратных метров асфальта, в том числе 4000 на Смурякова, 1200 квадратов дорожного полотна на Трудовой и там же 225 квадратных метров тротуара. Остальные 720 квадратов асфальта планируется уложить на Малашка. Ширина полотна здесь 4 метра, не считая обочины, которые засыпят щебенкой. Толщина слоя 9 сантиметров до прогона катка и после около 7. Выбрали момент. Ну, сейчас как бы пасмурно, чуть моросит, нам как бы не мешает для фрезеровки. Ночью, надеюсь, все будет нормально, будем катать под сухую погоду, а завтра, послезавтра погода как бы в Божьей конторе сказали, все нормально. Всего в 2017 году должно быть отремонтировано более 33 тысяч квадратных метров муниципальных дорог, в том числе участки по улицам Пионерской, Победы, Трубниковской, Богданова, Щорса, Задорожной, Толмачева, Лесной и Фабричному проезду.